Всем привет, это Эффект Призм. Я думаю, каждый из вас хотя бы раз использовал переход в своих роликах и наверняка задумывался о том, как можно создавать свои собственные переходы. Поэтому сегодня я расскажу вам о том, как использовать систему частиц для создания вот такого перехода в DaVinci. Все, что мы будем делать, доступно в бесплатной версии. Поэтому погнали! Итак, вот у меня есть два видео на таймлайне, и между ними мы будем делать переход. Давайте добавим просто Cross Dissolve. На его основе мы и сделаем наш собственный переход с частицами. Он у меня очень короткий, потому что по умолчанию стоит 0,3 секунды. Давайте пусть будет пока что 1 секунда, а дальше посмотрим. В любом случае мы всегда можем изменить его длительность. Вот так. Теперь нажимаем правой кнопкой по переходу, Convert to Fusion Cross Dissolve, и еще раз правой кнопкой Open in Fusion Page. У нас открывается во Fusion именно переход. Здесь у нас есть Media In 1 и Media In 2, это два наших клипа, которые стыкуются, и группа Not Cross Dissolve, которая нам не нужна, поэтому давайте сразу ее удалим. Теперь можно пока от Media Out отключить. Нам понадобится нода Resize для того, чтобы немного снизить нагрузку на ресурсы компьютера, потому что мы будем использовать Particle Image, и она очень сильно грузит процессор с видеокартой. Поэтому для того, чтобы эту нагрузку немного снизить, давайте используем ноду Resize и просто уменьшим размер входного изображения. Это практически никак не будет заметно. Поэтому использовать ее небольшая проблема, а скорости работы вы получите больше. Нажимаем Shift пробел, выбираем ноду Resize и добавляем. Так, здесь выставим 1280 на 720. Я думаю, этого будет достаточно. Итак, теперь давайте добавим ноду Image Emitter. Так, до того, как ее подключим в нашу систему нод, я предлагаю в параметре X-Density поставить сразу 0,1 и Y-Density также 0,1, потому что этот параметр отвечает за количество частиц, которые будут генерироваться на нашей картинке. И если оставить значение по умолчанию, то есть единица, у вас пока частицы сгенерируются, пройдет достаточно много времени, поэтому лучше сразу поставить столько. Если вас эти значения не устроят и вам покажется, что вам мало столько частиц, в будущем можете увеличить. Я экспериментальным путем установил, что это то значение, которое оптимально конкретно для моей системы. Дальше давайте сразу настроим стиль. Как вы видели, у меня частицы были в виде квадратиков, поэтому здесь выбираем N-Gon, ставим вот такой заполненный пятиугольник и выставляем ему 4 грани. Параметр N-Gon Steadiness отвечает за, скажем так, похожесть на звезду, то есть он делает частицу больше, ну, вот, похожу на звездочку, то есть углы оставляет на местах, а грани немножко притягивает к центру. Для того, чтобы был квадрат, этот параметр должен быть равен нулю. Все, теперь со стилем частиц мы разобрались. Теперь давайте выход ноды Resize подключим в Image Emitter и сразу же добавим ноду P-Render. Таким образом у нас начнут генерироваться частицы. Давайте на второй вьювер, на правый, выведем наш P-Render и посмотрим, что у нас пока получается. Вот, в принципе, можно видеть такую пикселизацию. Это и есть, собственно, частицы. Но здесь вид в 3D, нам нужен 2D, поэтому здесь переключаем. Да, генерация произошла, но частицы слишком мелкие, их не видно. Давайте сделаем их больше. Переходим в Style, Size Controls. И давайте поставим значение 1 и посмотрим, что у нас получится. Даже можно больше, 1,2. Вот так.
Вот это будет оптимальное значение. Можно поставить небольшую вариативность размеров для, скажем так, живости картинки. Ну, примерно так. Так, и size z scale. Это параметр, который отвечает за размер частиц при движении по оси z. То есть мы сейчас работаем в 2D пространстве, но частицы у нас будут двигаться на зрителя. Это как бы такое имитация 3D. И как раз таки для того, чтобы размер этих частиц изменялся при таком движении, нужно поставить значение параметра size_z_scale отличным от нуля. Давайте пока поставим примерно 0,5. Я думаю, этого будет достаточно. Так, теперь у нас есть в PImage_Emitter такой параметр, как lifespan, то есть это время жизни частиц. Учитывая, что мы сейчас делаем переход, и вы не будете, очевидно, использовать его постоянно какой-то конкретной длины, как вот в данном случае у нас 1 секунда, то есть 24 кадра, может у меня проект в 24 кадра сделан. Вы, например, можете поставить полсекунды и так далее, то есть длительность композиции будет меняться, и поэтому нету смысла выставлять какую-то фиксированное значение жизни частиц. Поэтому давайте здесь воспользуемся expression. Нажимаем правой кнопкой по параметру lifespan, выбираем expression и здесь пишем такую фразу comp.renderEnd. В этом параметре содержится количество кадров всей композиции. В данном случае перехода не суть. Переход — это тоже Fusion композиция. И если мы поменяем длительность нашего перехода, то, соответственно, и здесь lifespan тоже изменится под длительность нашей Fusion композиции. Ну да, 23 кадра, пусть будет 23. Итак, здесь параметр уже установился. Теперь lifespan variance. Для того, чтобы, опять же, смотрелся немного более натурально, давайте сделаем так, что некоторые частицы будут существовать 23 кадра, некоторые чуть больше, некоторые чуть меньше. Для этого, опять же, воспользуемся экспрессионом. И здесь поставим также comp_renderEnd, но деленный на 10. То есть у нас получится 23 будет lifespan плюс-минус 10%. Я думаю, здесь в целом понятно. Это оптимальное значение. Можете сделать деленное на 5. Это будет плюс-минус пятая часть, то есть 20%. Примерно так. Меня устраивает значение плюс-минус 10%. Итак, дальше. Нам нужно сделать так, чтобы частицы двигались на нас. Что для этого нужно сделать? В PImage_Emitter, на вкладке Controls, в группе параметров Velocity нам нужно придать некоторую скорость частицам. Пусть это будет где-то в районе 0,3, и angle Z нам нужен минус 90 градусов, тогда они будут двигаться на зрителя. Давайте посмотрим. Давайте перейдем в 10 кадр, глянем, что получается. Да, частицы двигаются на нас, но так получается, что у них у всех одинаковая скорость, и, соответственно, мы это движение видим, ну, как бы не полностью. Поэтому давайте изменим параметр Velocity Variance для того, чтобы у частиц была разная скорость. Допустим, поставим вот где-то так, 0,15. И теперь движение частиц более явное. Давайте запустим секвенцию. Видите, здесь в пререндере каждый раз появляется прогресс-бар для каждого кадра, потому что, как я уже упоминал, PImage_Emitter достаточно тяжеловесная нода, здесь сложные просчеты. Поэтому не удивляйтесь то, что все это дело будет подтормаживать. Так, получается у нас пока что вот так. И в последнем кадре, кстати, практически все частицы исчезли, это хорошо, но давайте поднимем скорость еще немного больше для того, чтобы в последнем кадре частиц не было вообще.
Вот так. И velocity variance еще немного подымем. Ну, пусть будет так. Я думаю, таких значений будет достаточно. Давайте еще раз проиграем покадрово. Все-таки, мне кажется, слишком маленький параметр у нас size_z_scale. Давайте его поставим повыше. Я думаю, что тогда будет выглядеть немного более интересно. Хотя нет, все-таки, как видите, некоторые частицы уж слишком крупные получились на выходе. Вот давайте в этом кадре остановимся и сделаем... Ну вот пусть будет так. Я думаю, так. Отлично. Хорошо. Частично с частицами мы разобрались. Теперь давайте добавим немножко хаоса. Для этого нажмем Shift пробел и добавим ноду p-turbulence. И смотрите, здесь за хаос отвечают три параметра: x-straight, y-straight и z-straight. Это степень хаотичного движения по осям. Давайте немного увеличим по всем осям. Вот так. Параметр density отвечает за то, частицы будут ближе к друг другу стараться держаться, либо разлетаться каждая отдельно. Нам, наверное, интереснее будет, чтобы каждая была отдельно, поэтому я этот параметр уменьшу где-то так, до 5,8. И теперь давайте попробуем глянуть, что у нас получается пока что. Давайте перейдем на вкладку Edit и подождем, пока закэшируется наш переход. Итак, переход закэшировался. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Ну что ж, выглядит неплохо достаточно, на мой взгляд. Несмотря на то, что мы понизили разрешение. Вот так. Да, здесь нету второго клипа, потому что, если вы помните, мы его удалили из нашей общей системы нод. Давайте продолжим и добавим второй клип. Нажимаем снова правой кнопкой по переходу Open in Fusion Page. Итак, подключаем наш второй клип. Для этого выход ноды MediaIn2 тянем к выходу ноды PRender. И видим наш второй клип. Теперь, что нам нужно? Как он будет появляться? Если вы помните, как было в начале, когда у нас пролетели частицы, у нас просто из черного фона всплыл второй клип. Давайте реализуем этот эффект. Для этого нам понадобится нода Transform. Чтобы ее добавить, нажимаем Shift пробел, пишем в поиске Transform и добавляем эту ноду. И опять же, мы не будем пользоваться ключевыми кадрами, потому что нам нужно, чтобы все анимации у нас работали независимо от длины перехода. Итак, анимировать мы будем параметр размер. Для этого нажимаем правой кнопкой Modify With и выбираем модификатор Anim Curves. Переходим во вкладку Modifiers в инспекторе. И смотрите, что мы делаем. Так как делал я в этом переходе, второй клип появлялся в размере 0,5, то есть уменьшенный в 2 раза. За начальный размер клипа отвечает параметр Offset. Давайте здесь поставим 0,5. Дальше. Для того, чтобы клип увеличивался, картинка увеличивалась, нам нужно настроить параметр Scale. Мы планируем увеличивать картинку до оригинального размера, то есть это будет размер 1. И для того, чтобы увеличить 0,5 до значения 1, нам нужно к нему добавить, соответственно, 0,5. Поэтому значение параметра Scale тоже будет 0,5. Если бы мы, например, начинали с размера 0,3 и до единицы, здесь было бы 0,7. Я думаю, понимаете приблизительно. Вот, смотрите, что у нас получается. У нас в самом начале перехода имеется размер 0,5, а в конце мы имеем оригинальный размер.
Но мне хотелось бы, чтобы вот этот клип появлялся не сразу, а только в середине перехода. Для этого нам понадобится анимационная кривая, кастомная, поэтому в параметре Curve выбираем Custom и получаем вот такую анимационную кривую. Смотрите, по вертикальной оси это у нас значение параметра. Здесь они не указаны, потому что указываются они вот тут. А вот здесь это ось, по которой идет playhead, то есть это наш, по сути, таймлайн. Это его начало, это, соответственно, конец. Нам нужно, чтобы размер не изменялся до середины, и только после середины перехода он шел на увеличение. Поэтому просто кликаем в любом месте этой анимационной кривой и добавляем еще одну точку и опускаем ее вниз. Нам нужно, чтобы она была ровно посередине, поэтому в параметре in прописываем 0,5. Это середина. Out это именно само значение, и оно у нас должно быть 0, потому что это минимальное значение, то есть это вот значение офсета в данном случае. И давайте, если перейти в первый кадр, давайте выведем сюда лучше ноду Transform, для того, чтобы у нас не просчитывались частицы каждый раз и просто было быстрее. Вот, у нас 0,5, размер картинки не меняется до середины перехода, а потом пошло вверх, как мы здесь, в общем-то, и нарисовали. Если хотите, здесь можно также придать какую-то плавность переходу, просто выделив точки и покрутив вот эти отрезки. Вот сделаем так, пусть будет немножко плавно. И в принципе сразу же в ноде Transform, только не в модификаторе, а на вкладке Tools в Settings можно включить Motion Blur для того, чтобы было немножко красивее. Я подниму значение до 4, потому что здесь не очень интенсивное движение, размытие попросту не будет видно. Итак, далее, смотрите, у нас получился небольшой огрех. Получается, что Media In 2, то есть второй клип, у нас подключается в зеленый вход ноды Merge, а это Foreground. Но эта картинка у нас появляется за частицами, соответственно, она должна быть на бэкграунде. И что нам нужно сделать? Просто поменять местами входы. Можно просто взять, переставить это все мышкой, а можно выделить ноду Merge, нажать Ctrl-T, и таким образом входы просто поменяются местами. Давайте глянем, что у нас пока что получается. Перейдем на нулевой кадр. Отправим в правый вьювер ноду Media Out. Итак, смотрите, первое, что здесь уже не очень хорошо и что мы будем исправлять, это то, что сквозь щели между частицами видно второй клип. Это мы со временем уберем. Давайте пока что посмотрим, что у нас получается. В принципе, мы уже видим практически то, что хотелось бы. Итак, давайте доделаем. У нас сейчас получается, что картинка второго клипа у нас появляется сразу же, и при этом еще и стоит на месте, что нам не нужно. Давайте сделаем так, что до середины клипа она даже не будет появляться. Для этого нам нужно сделать небольшую хитрую конструкцию. Пойдем в обход, потому что здесь в ноде Merge мы этого не сделаем, потому что параметр Blend, который находится в Settings, он у нас отвечает за передний план, а на переднем плане у нас частицы. Поэтому с этой нодой Merge у нас не получится. Для того, чтобы сделать так, чтобы второго клипа пока не было видно, давайте добавим background, сделаем его сразу же полностью прозрачным, возьмем ноду Merge обычную, зажмем Shift, добавим ее между Media In 2 и Transform и подключим к ней background. И вот в ней снова поменяем входы для того, чтобы на переднем плане у нас был второй клип, а на заднем плане прозрачный бэкграунд. И теперь в этой ноде мы как раз таки сможем полностью убрать этот клип до необходимого нам момента. Выделяем ноду Merge 2 в данном случае, переходим в сеттинги, нажимаем на параметр Blend,
Выбираем Modify with Anim Curves. И переходим в Modifiers. Итак, у нас значение будет меняться от 0 до единицы, поэтому здесь оставляем так, как есть. И опять же здесь в параметре Curve выбираем Custom, добавляем точку и также ставим ее на середину. Вот таким образом. Но здесь давайте сделаем так, чтобы картинка появилась быстрее, то есть не только к концу нашего перехода она стала полностью непрозрачной, а побыстрее. Поэтому добавим еще одну точку и поставим ее чуть-чуть за серединкой. В параметре Out сразу ставим 1, то есть это наивысшее значение. А здесь пускай будет несколько кадров. По сути, не сильно важно сколько. Здесь очень сложно высчитать по параметру in, сколько конкретно кадров. Но я думаю, этого вполне достаточно будет. И смотрите, у нас уже картинка пропала. Итак, давайте перейдем в нулевой кадр и попробуем проиграть, что у нас получилось. Ну, очень медленно работает NodeP Image Emitter, конечно. И это при том, что не сильно слабая конфигурация. Так, а давайте, наверное, появление все-таки сделаем чуть более плавным. Вернемся в Modifiers. И вот пусть будет где-то так. Параметр Out на единичку возвращаем. И сделаем, добавим немножко сглаживания этой анимации. Потому что как-то все-таки резковато. Вот так. Ну, в принципе, что-то очень похоже на то, что мы хотели. Единственное, что, возможно, хотелось бы, чтобы частицы двигались более синхронно с увеличивающейся картинкой, потому что такое ощущение, что картинка второго клипа движется быстрее. Для этого можно поднять параметр Velocity для частиц. Переходим в Controls и давайте поднимем скорость где-то до 0,65. Давайте перейдем снова в нулевой кадр, попробуем просмотреть, что у нас получается. В принципе, в этом переходе один из самых важных параметров это то, чтобы скорость движения частиц на зрителя равнялась примерно скорости вот этого увеличения клипа. Вот видите, из-за высокой скорости получается, что частицы успевают пролететь. Для того, чтобы частицы все-таки в последнем кадре еще у нас оставались последние, скорость уменьшим и немного поработаем со вторым клипом. Ну вот так. Одна осталась, ничего страшного. Теперь давайте перейдем снова в ноду Transform, в модификаторы. Вот так. И смотрите, что мы здесь делаем. Мы сделаем так, что у нас начинаться будет трансформация не с значения все-таки 0,5, а чуть увеличим. Для этого можно увеличить значение offset, в принципе. Давайте поставим 0,7, так даже будет проще. И тогда здесь надо поставить 0,3, для того, чтобы у нас суммарно получилась единица. Вот так. Так, и теперь давайте еще поработаем вот с этой нодой Merge, с параметром Blend, ну точнее с его модификатором. Все-таки давайте сделаем это все плавнее, поэтому дополнительно вот эту точку просто выделяем и нажимаем Backspace, чтобы ее удалить. И просто сгладим это появление вот таким образом. Тогда будет смотреться все-таки лучше. Потому что неправильно я решил, что должен появляться более резко этот кадр. Так, мы немножко подстроили. Теперь давайте снова перейдем на вкладку Edit. Дождемся кэширования клипа и уже
с нормальной частотой кадров, посмотрим, что у нас получится. Итак, вот что у нас получается. В принципе, очень похоже на то, что хотелось бы, но, как видите, немного все-таки не совпадает скорость движения частиц с увеличением нашего второго клипа. Поэтому давайте с этим немного поработаем. Открываем снова наш переход в Fusion. И что мы сделаем? Выбираем ноду Merge 2, переходим в модификаторы и просто вот эту точку отодвигаем ближе к началу. Примерно так. Пусть будет 0,25. Так, и для того, чтобы синхронизировать эти изменения с нодой Transform, здесь также в модификаторе берем эту точку и двигаем ее где-то к значению 0,25. Вот так. Теперь это будет все плавнее, синхроннее, чуть-чуть медленнее, чтобы быть ближе к скорости частиц. И давайте снова дождемся кэширования, чтобы с нормальной частотой кадров посмотреть, что у нас получилось. Ну и если вы не смотрели мое прошлое видео о переходах, там я тоже создавал переход, но другой, без частиц. Я рассказывал, как сохранить этот переход для того, чтобы его можно было бы использовать вот из этого меню. В этом видео я еще раз продублирую эту же информацию, плюс здесь будет больше параметров, которые можно будет настраивать в переходе, поэтому здесь чуть-чуть буквально будет посложнее, даже не столько сложнее, сколько больше движений придется сделать, ну и заодно я все прокомментирую. Итак, как раз во время минутки информации у нас все закэшировалось, давайте посмотрим, что получилось. Ну вот, мне кажется, так уже гораздо лучше. Ну что же, давайте переходить к сохранению этого перехода. Возвращаемся на страничку Fusion и давайте проанализируем то, что у нас тут получилось. Где у нас есть параметры, которые могут нас интересовать. Это P-Image Emitter. Здесь есть параметр скорости, который, возможно, кто-то захочет изменить при кастомизации перехода уже, скажем так, при его использовании. Дальше. В ноде P-Turbulence у нас есть X-Straight, Y-Straight и Z-Straight, которые тоже, возможно, кто-то захочет добавить хаотичности больше. Ну и наверное, все. Кстати, в ноде P-Render давайте также включим Motion Blur для того, чтобы смотрелось все поинтереснее. Ну и давайте его увеличим. Это, конечно, еще поднагрузит систему, но смотреться будет в разы интереснее все-таки. Так, возвращаемся к сохранению. Итак, мы параметры будем менять здесь, в P-Image Emitter. Через Ctrl выделяем P-Turbulence, потому что здесь мы тоже, скорее всего, захотим что-то поменять. Ну и наверное, все. Хотя, давайте в ноде Transform мы тоже будем менять параметр модификатора, стартовый размер картинки. Так, и все. Теперь в произвольном порядке выделяем все остальные ноды, которые, в общем-то, попросту участвуют в нашем переходе. Вот так. Но выделять ноды MediaIn 1, MediaIn 2 и MediaOut не нужно, потому что они к переходу по сути отношения имеют. MediaIn они будут, ну, в любом переходе не существует, а MediaOut само собой тоже автоматическая нода. И теперь кликаем правой кнопкой по любой ноде и выбираем параметр макро, create макро. Итак, какие параметры мы с вами собирались менять? Итак, у нас есть вот P-Image Emitter в первую очередь, Velocity и Velocity Variance давайте. Давайте назовем этот параметр для уже готового перехода Particles Velocity,
чтобы было понятно. И также добавим слово particles velocity variance. Вот так. Дальше. Эта нода нам больше не нужна, потому что здесь вряд ли мы будем менять какие-то еще параметры. Можно, конечно, x-density, y-density поменять, но опять же это так грузит систему, что я думаю, мы вот здесь выставили оптимальные значения. И есть смысл, как по мне, их такими и оставить. Хотя, если вы хотите, пожалуйста, добавляйте эти параметры к изменению, если для вас есть такая необходимость. Так, size over life, тут нам ничего не нужно. P-turbulence. Так, что нам тут нужно? X straight, Y straight и Z straight. В принципе, название можно так и оставить. Я думаю, это будет понятно. Хотя, если хотите, переназовите их так, как вам удобно, чтобы вы понимали, о чем идет речь. Дальше. Transform. Нам нужно найти anim curves для transform и изменить параметр offset. Это начальный параметр. И мы его назовем start size. Start second image size. Вот так. Начальный размер второго изображения. Ну вот и, наверное, все, что я бы менял. Давайте назовем наш переход как-нибудь Particles Transition. Вот так. И теперь нажимаем кнопку Файл. Выбираем Save As или Save As Group, в зависимости от того, как вы хотите сохранить. Save As все сохранит в одну единственную ноду. Это если вы хотите, чтобы человек, с которым вы этим файликом поделитесь, не видел, что вы там наваяли. Если вы в будущем, например, хотите изменить, пересохранить этот пресет, сохраняйте как группу. Там будут все вот эти ноды, которые мы добавляли, они будут находиться там. Я сохраню это в одну ноду, потому что я не планирую дальше что-то здесь изменять, поэтому выберу просто Save As. Здесь нам нужно подняться на уровень вверх. Дальше выбрать Templates, Fusion, точнее не Fusion, а Edit и Transitions. И вот сюда просто сохраняем наш переход. Это окошко можно закрывать. И теперь переходим на вкладку Edit. Давайте, допустим, после этого видео добавим снова вот это и найдем переход среди стандартных переходов DaVinci. Перезапускать DaVinci не надо, он увидит ваш новый переход через несколько секунд после того, как вы его сохранили. Так, мы его назвали Particles Transition, поэтому вводим Particles и видим переход. Перетаскиваем его на стык. Здесь его у меня сразу не видно, потому что у меня стоит очень маленькая длительность по умолчанию. Ага. Он не подцепился, потому что надо... Для того, чтобы переходы цеплялись, нужно подрезать с двух сторон оба клипа, в которых вы будете использовать этот переход. Вот так я сделаю. Смыкаю. И... Вот, Particles Transition прекрасно подключается. Давайте подождем, пока он закэшируется. Как вы помните, это занимает некоторое время. И здесь он у меня 0,3 секунды по умолчанию. Давайте поставим 1 секунду и немножко подождем. Итак, очередной раз переход закэшировался. И давайте посмотрим, что же у нас получилось. По-моему, вполне прекрасно. Как видите, в переходе у нас вынесены все параметры, которые мы заявляли. Я пока менять ничего не буду, потому что это повлечет за собой очередное кэширование, но я думаю, что вы их узнаете.
Ну что же, вот, собственно, на этом предлагаю закончить. Переход у нас готов. Да, сильно грузит систему, но смотрится достаточно эффектно и интересно. Надеюсь, видео было вам полезно. Не злоупотребляйте переходами. И всем пока!